Театр Магара буквально завтра представить дуже несподівану прем'єру. Прем'єру, в якій об'єднали Україну і Францію, тому що це запорожиться у Парижі. А, а крім того, вони якимось чином об'єднали козака і Дартаніна, враховуючи той факт, що сьогодні день українського казацтва, а я просто обожнюю Дартаніна, то просто не могли не запросити на ефір представників. Я на, зараз навіть спробую сказати повну назву Запорізького е, академічного України, Запорізько-обласного академічного українського музично-драматичного театру імені Володимира Магара, Олександр Проків, Тетяна Григор'єва, артисти драми, артисти театру. Ну, а Олександр ще й режисер цієї постановки, про яку будемо говорити, здрастуєте вам! Кому прийшла в голову геніальна ідея відправити звичайного козака у Париж так далеко і познайомитися з Дартаньяном? Саша. Я так глубоко не копал, но по большому счету это Хмельницкий в этом был виноват, потому что он там сам был, потом историки так копают, копают и говорят, одни источники говорят, что был все-таки, другие уже говорят, не был все-таки, давайте не будем его туда отправлять. Ну, там был Иван Серко, но если говорить о Мартине Небаве, этот персонаж как бы основан Сделан по реальному человеку. Мартин Небаба был действительно сотник запорожского, войска низового. Э, начал он появляться, в, ну, если говорить о истории, когда работал над материалом, изучал, начал появляться с 50-го года, в 48-м, в 46-м, им там и не пахло, можно сказать так. Но, тем не менее, автор Григорий Половинка, Григорий Григорьевич, это наш современный драматург, он генерал казачества или полковник, либо генерал, прошу mm -hmm. прощения, вот, где-то там. Почему? Потому и что чином, он. Слово. Да, он э, пишет очень много о казачестве, и казаки благодарны ему за это, как бы и по, он был этот чин ему как бы предоставлен, как-то подарен. Он был возведен в него. В общем, ситуация какая? 1646 год. Это как раз-таки заканчивалась 30-летняя война Испании с Францией. И не могла никак Франция взять крепость под Дюнкерком. И обратился Мазарини лично, обратился к Мельницкому с тем, чтобы была дана помощь. И приехали 1800 казаков. Францию, в Да, рейш. нет, там получается 1800 и... Тысяча, ну где-то где три, в общем, в совокупности, где-то 3000 человек приехало, и они взяли эту крепость тем самым, тем самым подчеркиваю, э, как бы исход был, как бы предрешен исход всей 30-летней войны. Поэтому этот подвиг. Можно сказать, когда брался за материал, так же сидел, глаза так расширялись, насколько истории-то мы не знаем. А на самом деле это факт, это факт, потому что они говорили, боже, это какие-то дьяволы налетели, потому что были все были все в одних жароварах, здесь, говорят, какие-то дьяволы напали на корабли, как они брали, это очень интересно. Но мы как бы затрагиваем тот момент не при приезда, встречи с Мазарини в Лувре, ну и немного... Захватываем бои, баталии на там непосредственно под Дюнкерком. Да чего вы там Дартаньян? Дартаньян это это тоже факт, что Дартаньян в этот момент служит у Мазарини. Да. Э, в чине... же капитан, сдаешь. Нет, он не капитан, он был лейтенант. А лидер... Но. Но тут, вы ж, а, понимаете... А Мазалини не як надавал. Да, это шавантюрная да. вещь, поэтому он капитан, будем говорить. <говорит> <говорит> Пусть генерал будет, елка. <говорит> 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 Но сам факт тоже очень интересная вещь. Почему? Потому что авантюра в чем? Когда был там Серко, если мы говорим прототип ну, как бы этого образа, это есть Серко, не Мартин и Баба. Решил, ну но сразу к чему скажу. Там очень хорошее стихотворение, написал Григорий Григорьевич, о том, что там ну так не цитирую так наглядно, как бы он говорит о том, что ты, Д'Артаньян, не. Унывай, а тебе еще Дюма напишет. А кто обо мне напишет, хоть рядок? Ну, по большому счету, он дал дань этому казаку, потому что о нем вообще ничего не известно в истории. Если мы про Серко знаем, если мы про Хмельницкого знаем, то этого парня, который защищал нас, знаем, нашу землю родную, не баба. вообще ничего не, не баба, знаем. Баба, мужик, да. да. И тем более, что парень, на которого хочется обратить внимание. И хочется рассказать ребятам современным о том, что вот такие, вот такие мощные наши какие-то. А, подвиги, подвиги не самый баба. Не бабы? Да. Э, ситуация какая? Он приезжает. Когда казаки через Польшу поплыли до сначала Копенгагена, то Небаба был вынужден верхом добраться, как человек, который приносит это письмо, но письма не оказалось. И Мазарини сказал: "Ну, а что вы принесли?" Он говорит: "А я принес. Принес вот. Раскрывает карту ну, их там Мазарини и полностью рисует схему, как будет идти атака. Он говорит: "Подождите, но ну вас могли убить." Он говорит: "Не убили?" Угу. Вот подвиг в том, что он даже письмо не нес, потому что враги могли перехватить. Он, он все это, как бы знаете, они по большому счету Америку открыли, когда увидели, а можно так бороться, можно там подкопы рыть. Наши ребята им рассказали, как вообще воевать надо, по большому счету. И в Европе, в 1646 1648 году, нас уважали просто ну, страшно уважали. Мазарини не, не, даже там вещь такая то, что я говорил вначале, что Хмельницкий скрывает, ну как бы там скрывали, был, не был, в общем, я не знаю, с какой целью, по большому счету, Ну, ведомо, что Хмельницкий ви переписку, да, да, но э, там же получается какая вещь. Э, Мазари не очень хвалился. Ну да, И там некоторые вещи сохранились. А, а этот говорит, я там не был. Но там же указано, что... Он, ты... Александр Прокип в, просто в историю с голову вы знаете, как голову завернул. Вы знаете, как это интересно? Страшно интересно. Тем более, что мы еще нашли во Франции записки Д'Артаньяна с моим товарищем, с которым работали на спектакле. Это было, это было настолько интересно. Мы переводили в Википедии. Ну, нас смеялись во-первых, потому что переводчика не нашли. Мы в Википедии, а потом это все расшифровывали. Знаете, как вот... Ну, и по большому счету очень интересно. Интересно, про саму фронду, которая фрондеры, которые все захватывали. Это Да, Франции и тут все в нашем мазарин. спектакле это все, это все проходит линией. И Тема війни, і тема этой фронди, как би, і всі останні історії. От я хочу в неї запитати: ви як Прокіпа витягували з історії, витягували на сцену для того, аби він все ж таки почав ставити виставу? Да, витягувався, він сам, звісно, куда ж? Куда ж йому діватися, треба ставити? Mm -hmm. вот. Поэтому... Як було працювати над такою авантюрною комедією, авантюрною історичною комедією? Ну, У мене ж ще така авантюрна роль. Да, ворожка. Да, ворожка. Ворожка. Естрада, из... іспанська ворожка. Да. Тому це Я так вимишлений да, персонаж такий. І зараз Олександр розкаже, що вона була насправді. Все основано на фактах. Причому, цьому, от знов ж таки, цікавий факт виходить в, в у виставі Запорожець у Парижі або спогади Д'Артаньяна. Є цікава любовна лірія ворожку закохався. Небаба небаба має допомогти французам, вороги яких. Испании, а в него Кохана испанка выходит. А испанка из Андалусии. Андалусия хотела отсоединиться в тот момент от Испании, как и, как и Португалия, как и Каталония, поэтому, поэтому она счету по она... пришла как лазутчик в Париж. Да, да, и она там помогла. встречается. Там получается мы такую линию протягиваем, где она через Шесть. Мадам Гранде, там, ну, которая держит э, э, это сама, держится. Кабак. Я так говорю, Кабак. Как она держит. Сейчас попытаюсь объяснить правильно. Хозяйка. Хозяйка. Да, таверны, таверны, она через нее там передает Мазарини письмо. Там письмо. все это, понимаете, там такое смутное темное время вообще этого в Париже этих годов, что мы как бы попытались это все протянуть. И по большому счету оно получилось. И любовь в точку попала. И вот эти все вещи э, какие-то лазучики, какие-то там шпионы, понимаете. Ну, это, ну, как бы. Оно казалось бы, что оно мелко, и было. оно и показывается так тихонечко, аккуратненько и высвечивается, да, так сделал да, Саша. Но да. Тонко, на самом деле на всегда все, что хочешь скрыть, оно больше всего бросается в глаза, поэтому очень это все видно. В общем, лазучица любилась. Матахари. Это сколько там историчных и литературных пластин зібралось в выставе. Смотрите, ну если мы говорим, да, лазучица, могла быть, могла, андалусийка, андалусия боролась. Факт, факт. Но то, что вот придумал ее автор, прописал, это есть авантюра. Но если говорить об истории, она могла там быть Точно так же, как Дартаньян мог встретиться с этим казаком. Это сто процентов потому, что Дартаньян э, штурмовал Дюнкерк. Когда его полроты выбило, актуальная эта да, тема, когда тупо шли вперед, он приходит и говорит, да мы не можем бороться, мы в лоб идем, а нас кладут. Он приезжает сообщать об этом. Мазарини. А Мазарини говорит: а мне не это интересно. Мне интересно, почему у нас этого нет. Ну там же война еще была между принцем крови Канде, который да, был. Ну, хоть и наследник. За владу, да, наследник, да. он же не мог стать королем после Людовика. Но он хоть и, не, и мешал в этот момент Мазарине. И получается, что там же еще и эта война, понимаете, внутри. Ну, в общем, актуальная тема. Все это внутри а борьба. Честно. Снаружи борьба. В общем. якби як вона, ну, така, в, вдається ну як ви, вам вдалося це все зібрати купи, е, і щоб не заплутати всіх цими переподіями Ну, не знаю. Да, не танечко, Ничего, не, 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 не. Тут режиссер, он знает. Но просто как не знает, он знает, это... не а что а как думают актеры, как это смог сделать. Но мне кажется, все понятно, когда смотришь, сидишь, вот сколько, да, прогонов, сколько всего смотришь, и все понятно, ничего запутанного на самом деле нет. Это кажется, что вот так, и тот там, и тот, и тот, и то, и то время, и казаки, и все, но... Да. На самом зритель, деле сидишь, все, да. все воспринимается, вот. все понятно. Главное, чтобы не было, что зритель посмотрит, потом выйдет и скажет, Эй, можно вот этого парня, сказать? который там все вот это объяснял, можно его, пожалуйста, объяснить? Слышь, а вот это вот куда шла? Ну тут, а, вот теперь понял, а, я же тебе говорил. Есть интересный факт, что есть два главных героя, да? Да. И два актера на голову, обью... вот, самый на главной проведенной роли. Да. А все інші, как они вот, как они в одни сценографии, в одни выставки, если есть два лидера? И два лидера эти, вот, ну, распиарены и в ваших афишах, и в ваших роликах, которые не вы готовите. До... Они. А, а никто... А... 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 Нет. Нет. Почему? Потому что я вам скажу, вот смотрите на фотографию да, Антон Попудренко. Угу. Посмотрите, разве он не... Ну, нельзя гордиться вот таким казаком. Ну, для меня это вот, сколько работаю с ним, Мамая он играет, в Тарасе Бульби играет. Андрея. Для меня это олицетворение казака, запорожца, настоящего украинца, настоящего патриота. Я не знаю, я когда вот брал его на роль, смотрел и говорил, Антон, я горжусь, что я тебя знаю. А что касается Димы, так подождите, это, это Д'Артаньян. Д'Артаньян все-таки должен по сюжету проигрывать, поэтому там Захаров и Блинов. <laughs> не ображаются. Да <Они laughs> нет, я че, шучу. они Они, они, они а, что-то не смотрят. А, они ну кто работает. знает, кто знает. этим а, а, да. Нет, да. ну я не об этом. Я, конечно, шучу. На самом деле, просто ребята эти были выбраны по своему темп темпераменту. А что касается, не обижаются ли? История-то о Д'Артаньяне и Небаве. Поэтому мы, мы могли разработать да, афишу, где все бы были, но э, знаете, едут, когда мы не будем забывать о наших людях, о народе в первую очередь, едут ну, женщины, мужчины, бабушки, дедушки, кто, неважно, молодежь идет, они бросают взгляд на афишу или куда-то, сразу хотят понять суть, они сразу видят, верите, мы когда фотосессию проводили возле театра, проходят мимо, сейчас я вам скажу, кто, цыгане, проходят мимо цыгане, которые говорят, о, Богдан Хмельницкий и Д'Артаньян, все, они угадали четко, я же говорю, Хмельницкий там был, ну, только у нас не баба. То, кто выходит, что он очень символичная и очень ну, образом расповедая. абсолютно абсолютно и абсолютно он потому что смотрите ситуация какая то все что я рассказал, история эти все вопросы драматургия несколько не так глубока понимаете потому что Григорий Григорьевич он наверное сим... ну, знаете на символах как раз таки это делал Поэтому мы попытались эти, эти вещи, которые я рассказываю, я их уже внес в спектакль. Там получается от половинки, половинка осталась. Ну, не, угу. Извините за тавтологию. За так, да, так оно и есть. По, по большому счету пришлось туда внести, чтобы, наверное, сегодня ярче раскрыть эту всю суть времени, суть проблемы. Потому что, по большому счету, он, когда прописывал, у нас идет авантюрно-романтическая история на, на, да, на DVD, а он назвал это... Э, драмой, но комедийной. Но мне не хотелось, почему. Потому что смотрите, сейчас приезжает э, не баба э, к Мазарини. Мазарини у меня это стержень, это мощь, это олицетворение зла и добра сразу. Вот сразу, одновременно. Потому что нельзя назвать его хорошим, но нельзя и говорить, что он был очень плох, потому что человек, который так поднял Францию. Сон, в ваш то время. Мазарини больше схожий на Ришелье. Ну, где-то, конечно, потому что Ришелье, конечно, Ришелье оставил, только вопрос в том, что он его еще и переплюнул, можно сказать, потому что э, о Ришелье мы хоть что-то знаем, о Мазарине, историки все, а, а, за голову берутся, говорят, где хоть какая-то информация, он все уничтожал, понимаете, к чему я это говорю, прописан у Григори Григорьевича, был он как неинфантильный такой вот. Несколько, Дюмо, европейский дюма, так писав, такой парень. Но я не, не хотел этого. Почему? Потому что мне хотелось, чтобы наш казак и наши ребята, наш, наш, ну, ну люди с люди с нашей да? ментальностью, чтобы пришли, глянули, да, и сказали, нашим парнем восхищался вот такой человек. А если мы придем и покажем, люди придут, и мы покажем, что им какой-то, извините меня... Противный там восхищался, то будет ли нам для этого, ну будет ли наша оценка, не бабы такова? Ну, в хорошем плане, как бы, да, мы, мы будем восхищаться. Я думаю, нет, если такой он будет. А если вот это сильный человек восхищается, тем более Европа, сегодня это актуально. Да, и сегодня мы говорим, что мы туда хотим, ребят, пожить, э, европейцы! Мы уже там были? давно! Это вы пока не знаете. Или там вы историю учите. Там, кстати, хорошая фраза. Вы что-то там. Я про вас вообще ничего не слышал, Дартаньян говорит: в конфликте. Говорит, я про вас ничего не слышал. Он говорит: а это они делают. Вам... Вы цены роботь вам чести, шевалье. Я думаю, еще мы, казаки, уже давно в Европе. Уже давно в Европе. Он говорит в тот момент. Потому что они давно еще до этого помогали там, боролись и где в Люксембурге. Там, ну, исторические есть факты. Просто мы мало об этом знаем. Вот мы этим спектаклем попытаемся объяснить. Ми... Відновити історичну справедливість згадати про те, що війська козаків воювали в Європі на боці або тих, або абсолютно. інших монархів тривали да, час. І, і хороша фраза. смотрите, так ви найманці воюєте за гроші? А він говорить, ну кому чого не вистачає, той за те і воює. Ну, Дартанян же іміють відду честь, що він за честь воює каже, ну Вам ж не вистачає. Слухайте. От я от чую і слухаю, наскільки да, Олександр Прокіп постановник розповідає про цю виставу. Мені з кожним днем, з кожною секундою просто хочеться все більше і більше її побачити. А якщо, якщо людина, яка працює на цій виставі вже тривалий час, продовжує її любити і перед прем'єрою продовжує із запалом в очах розповідати, значить, там дійсно щось непересічне має бути. Бо зазвучай від репетицій пустинных втомлюешься. Mm. Нет. Это, я не знаю, когда у, у кто-то устает, не знаю, это, наверное, вопрос э, какой-то школы, что ли, или человека самого, ну, в своей профессии. Не надо этим заниматься. -то. Потому что пьесу, если говорить о режиссере, если как актер я, я должен роль любить. Если как режиссер, мне мой учитель сказал, любить надо пьесу, как жену. Будешь любить, как жену, получится. Родишь, спектакль это ребенок, ты родишь здорового конкретно, да, человек родишь ребенка склонного к росту. Если ты не будешь любить, то у тебя родится что-то непонятное, и оно со временем сойдет на нет и умрет. Насколько Поэтому... в театре поверили в эту постановку? На данный момент можно говорить поверили. В момент постановки не верили даже актеры. Потому что я говорю еще раз о материале Мы когда приступили, многие вообще не понимали, что, о чем Ну ладно, факт мы, ну, факт мы расскажем, что вот были казаки Но материал, ну вот скудноват, знаете, как говорят э, Ну это ни в коем случае мы Григорий, Григорий, Григорьевича не хотим обидеть Почему? Потому что сама идея вообще о том, то, чего он написал, это уже уникально и заслуживает внимания а там уже говорить о каких-то вещах. Знаете, кому-то нравится сесть и смотреть э, иронию судьбы или с легким паром старую, а кому-то новую, кому-то нравится динамика, кому-то нравится сесть и просто посмотреть спокойно. Поэтому мы не будем говорить об этом. А выстава за прожить в Париж? на для динамичных людей. Для она спокойных... для молодежи. Я ни, ни в коем случае не скрываю, я молодой режиссер, начинающий можно сказать, да. Э, никак ни в коем случае не буду говорить, у меня сейчас высокоинтеллектуальная пьеса для высокоинтеллектуальной публики. Нет. Нет, ни в коем случае. Молодежь, приходите, ребята, молодые, школьники, абсол абсолютно, студенты. Приходите, смотрите историю, учите. И как раз таки есть э, в этом спектакле им, ну, им интерес. Вот пришел мой ребенок, пять лет. Он сел, и он, он обычно уходит через 20 минут. Папа, это фигня, и уходит. Ну, он смотрит сказку, ну вот он скуч, он у меня настолько, наверное, как и я, экспрессивен, он холерик, он, ему надо все бежать куда-то, кого-то. Где-то там. И он посидел на сказке папа да, и на весь зал папы на сказка идет, которую он поставил. Он говорит, папа, это скучно, неинтересно, пойдем. Я с ребенком из зала ухожу, люди так смотрят, а здесь просидел. Ну Всі словом завтра. Якщо вам немає куди діти Поэтому... своїх дітей, можете да. приводити їх на Запорожецю Парижі, Абсолютно. або спогади Дартаньяна. Якщо ви сама молода людина і любите козаків і Дартаньяна, знову ж таки туди приходьте. Ну і крім завтрашньої прем'єри є ще одна вистава наступного тижня. Якщо не помиляюся, 22-го, будь-який день обирайте. І я думаю, що в театрі «Магара» вас будуть надзвичайно раді бачити. Ми вас так само будемо раді бачити наступного разу, але на жаль, на цей раз часу на розмову більше не залишилося. Извините. Дало і прем'єри, і аншлагу вам бажаємо і вам процвітання. Дякуємо. Переходимо до чергової рубрики. Це природна аптека. Після того у цій студії знову зустрічають дивна наука, дивна наука далі. А після того знову зустрічайте гостей.